лекция очень интересная мне очень понравилась эта лекция была по теме цели я думаю что буду использовать данные методы в своей жизни после этой лекции очень благодарен спасибо Давай. готов да. меня зовут молодежь а, сейчас, секунду. Так, да, давай. Да, да, Меня зовут Малыгин да, Александр. Я студент 31-й УП факультета агротехнологии и экологии Таврического агротехнологического университета. А, на сегодняшней лекции, о чем нам рассказывали, было довольно-таки интересно, мне понравилось. Все методики, которые я услышал и по которым у меня были вопросы, я в течение двух лет сам использую, и они мне очень помогают. Поэтому хотелось бы, конечно, чтобы больше было таких интересных лекций, чем обычно которые нам преподают на баре. Спасибо. Вот, теперь можно. Я декан факультета агротехнологии и экологии. Зовут меня Иванова Ирина Евгеньевна, город Меликополь, Таврический государственный агротехнологический университет. Как декан факультета я столкнулась с такой проблемой на факультете. Ребята получают профессию, но личностным ростом они будут заниматься, но будут заниматься гораздо позже. Моя задача адаптировать их в современном обществе и дать им возможность стать лидерами в той сфере, которая им интересна. Поэтому мы начали сотрудничать с агентством Эксперт Инфо. Продолжается она уже второй год. И по реакции студентов, что очень радует меня как руководителя структурного подразделения, нам очень нужны такие мероприятия. Ответом на то, какое это мероприятие, может быть только отзывы студентов. Все отзывы абсолютно искренние и никакой подставных никаких студентов у нас нет. Всего доброго! Можете Музыка. говорить. Щербакова Нина Владимировна, зам. декана, э -э -э прокурор по пакетам отеля. Данное мероприятие является... И... Минутку. Добрый день, меня зовут Щербакова Нина Владимировна, я прокурор по пакетам Безусловно являются нужными и важными для студентов, для их целеполагания. Тренинг сам был очень интересен и затрагивал самых самые желтые темы, которые существуют у студента. Не только у студента, но и у обычного человека. Большая благодарность Елене Вячеславовне за то, что она так доходчиво, просто пояснила то, что необходимо нам в повседневной жизни. Достаточно. Я замдекана в воспитательной работе факультета да, агротехнологии и экологии э -э Шлейна Людмила Ивановна. По поводу сегодняшнего мероприятия, которое провела Коломой Селена Вячеславовна, я думаю, что для наших студентов очень важно знать как правильно поставить свои цели и достичь этой цели. Для человека, который не знает, в какой гавани он направляется, ни один ветер не будет попутным. Это слова философа Ценека. Я считаю, что каждый человек должен для себя определять главные цели и достигать их, не несмотря ни на что. Знать цель, цену и ценность своих действий. Спасибо, Спасибо. за внимание.